Там все небо красное просто. Этот пар идет не из трубы, а он возле трубы, снизу. Под отключение света попало более 16 тысяч потребителей. Сейчас я киевлян буду жалеть. Да. Там не один... дождетесь. И так же, не дождетесь. Все. Солдаты, бессловаты. Это наши враги, противники. Но даже о них думает Владимир Владимирович Путин. О каких можно говорить путешествиях за границу, если людям, ну элементарно, еды, пожрать творог они не могут себе позволить. Насколько ж плохо живет Беларусь и умирает с голоду, раз у них вот такой вот еврооптов, талавка ездит по деревням. Очистительный, вода и огонь. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Нам, як і завжди, погрожують, нас хочуть стерти з лиця землі, хоча здавалося б за що ну і Купа купа ненависті. Що ми такого зробили братському народові? Будемо розбиратися в цій програмі. Але на старті, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на її канал Курбанова Лайк, Коментуйте, пошути, побачення. І, звісно, ходіть в опис до нашого випуску. Шукайте там посилання на наш збір для роти вогневої підтримки другого батальйону. 37-ї бригади морської піхоти, чесно кажучи, дуже важко, складно і повільно йде цей збір, але я не полишаю надії. І сподівань, що найближчим часом ми його всі разом закриємо. Ми збираємо 250 тисяч на закупівлю радіостанції Моторола, інверторні генератори та зарядні станції ЕКОФЛО. Дивіться нас, друзі, слухайте, отримуйте задоволення і обов'язково донайте, тим паче, що у вологих мріях пропагандистів Києва от от і не буде. Это вот у меня химиков. Вот, напротив у меня там. И там еще одна. Там же тоже завод. Вот. Вот с этих. И вон там вот еще один. По, по что-то говорят. Стой, стой, Тихо. Тихо, Миша. не меня. Там я... он, вы, По что рации что-то говорят. Там пи... там творится, походу? А Там, походу, туда все едут. Сижу. капец, там все небо красное просто. Этот пар идет не из трубы, а он возле трубы снизу. Блять, завод Красоте Там красненькая Давай с прилетов Итак, вечером приходили сообщения о том, что Временные ограничения были введены в аэропорту Волгограда Также на территории Таганрога Объявлялась ракетная опасность В Рассашанском районе Воронежской области И тоже тревога В связи с угрозой непосредственного удара БПЛА Около четырех вражеских бесплотников ударили по подстанции в городе Рыльске Курской области. Об этом сообщали местные власти. Кроме того, в Рыльске в результате этого удара произошло аварийное отключение электроснабжения. Это уже данные от губернатора региона под отключение света попало более 16 тысяч потребителей энергетики. Вот должны были вчера в самое оперативно начать работу. Посмотрим, пока не приходили сообщения. Удалось уже восстановить или нет? Вот. Кроме того, временные ограничения на прием выпуск самолетов вводились в аэропорту Тамбова. Потом пришла сводка от Министерства обороны по официальным данным с 8 часов до пол одиннадцатого ночи э над территорией, э ну, были уничтожены 26 бесплотников на территории Российской Федерации, 13 из них над Волгоградской областью, 7 над территорией Ростовской области, 3 над Белгородской областью и 3 над Воронежской. Э так, что касается Волгоградской области. Там также по сообщению э, губернатора э, произошло возгорание на электроподстанции Фроловская. Причиной э, как раз глава региона назвал падение обломков беспилотников. Предварительно пострадавших разрушений нет. Не менее Семи вражеских беспилотников были уничтожены над двумя районами и двумя городами Воронежской области. Это уже после полуночи. Сообщения приходили. По предварительным данным, пострадавших нет. На юге региона выбиты отдельные стекла в четырех квартирах многоквартирного дома. Также повреждены два гаража и находившиеся в них автомобили. Ну и э, еще что. Э, еще приходили сообщения уже в районе трех часов ночи о временных ограничениях на отправку рейсов и прием в аэропорту Нижнего Новгорода. Э Кроме того, телеграм-канал «Шот» сообщал о том, что около 12 взрывов прозвучало над Кстово, Нижегородской области. И еще временные ограничения вводились в аэропорту Самары. Это данные от Росавиации. На территории Оренбургской области объявлена была опасность атаки беспилотника. безпілотників, ну і останнє, що приході те врім на грінчині на вдо посадку відіни в аеропортах Казані і Уфи. Селавйов, що не день то нам погрожує новим озброєнням, що нас зітруть, нас знесуть, нас не буде. На нашому місці буде пустка, ну а потім якийсь черговий русський мір. Все через те, що ми грішники, виявляється, ми за своєю природою, як здавалося, Салавйову мали б перейти на бік Росії, здатися, начинити супротив. Бути як вони рабами режиму, а ми не захотіли тим самим, ми і зрадили святиню Київ і не тільки, то ж тепер суч усього священним вогнем Салавйов і збирається наш, нас очистити. Хоча я пам'ятаю, що все ж таки що там Москву якось спалили самі ж москвичі. Тож може, оце якраз і є справжнє майбутнє, про яке ми так сильно всі мріємо. А давайте мы жахнем по Киеву. Конечно. Да это червяк. Это червяк, который нет, откуда нет, он нет. взялся. Я, а ну, мы давай будем теперь. Я, по я, я, Чего я, да. Чего ну что, к да, чему да, я, да. я иду? Я, я так скажу. Покиньте Киев. Будет проще. Покиньте так. Киев. Слушайте, сейчас и так порам, покинут, покинут, потому что там уже Германии не поняли. Просто власти, встали вышли. Так же, как ребята в Белгороде вынуждены сейчас. Сейчас я киевлян буду жалеть, Не дождетесь! Не дождетесь! Все! Нет Киева! И не будет никогда. Почему? Потому что вы прокляли этот город, вы его предали, вы предали его святыни, вы их осквернили. Вы не имеете права находиться, потому что вы бесы, которые предали свою историю и свою веру. Очистительный, Вода и огонь. Вы это сами говорили в наших передачах, ссылаясь на предсказания да, сказанное священу служить. Алла зачекайте, то, что она наибольший прикол, наибольший прикол будет далее. Ну, это когда знаете, один из Місцевих навіжених російських генералів депутатів каже, що Путін «наберіть повітря в груди набрали. Набра точно набрали. Так, от Путін ставиться до України набагато українців краще, ніж наш власний президент. Мовляв, вони росіяни неодноразово говорили про те, що їхній президент він ставиться дуже, дуже дуже добре, аніж президент Зеленський. І здавалося б, що сьогодні солдати Збройних сил України. Вороги, супротивники, яких мають сприймати росіяни, але навіть про них думає Путін. От я, знаєте, інколи думаю, слухайте, а на якого дебіла, на якого імбіцила, на яку імфузорію туфельку розраховані ці заяви, а потім згадую: це ж росіяни. Ми не раз говорили, про тому що наш президент, він относятся к Украине гораздо лучше, чем их собственный, этот мнимый президент, просроченный. И казалось бы, ну, сегодня солдаты выслушают, это наши враги, противники, но даже о них думает Владимир Владимирович Путин, в отличие от этих европейских псевдолидеров, для которых Украина и украинцы просто расходный материал, пыль под ногами. Вот поэтому он и говорит, приедьте, посмотрите, мы готовы прекратить даже ведение боевых действий на период, пока вы там будете и увидите, в каком состоянии они находятся. Ну, посмотрим, как на этот посыл отреагирует Зеленский, Запад и все остальные. Дело в том, что там нет азовцев, которые сидели в Мариуполе, в подвалах Азовстали. Вот там Зеленский за них вписывался. А це обычные солдати нікому не нужне, кромі як вияснилось президента Росії. Але оце дуже хороше ставлення до України і українців забрало у росіян економіку, майбутнє, демографію, тобто чоловіче населення. І ще купа всього того, що здається другорядним. Росіяни дуже і дуже дорого кожного дня платять за СВО. Але, як і завжди, традиційно боїться в цьому зізнатися, боїться наслідків, бояться підняти голову і не тільки. Це. Хіба що в Тіктоках можна почути і побачити, як розповідають про справжній стан речей, про те, як росіяни біднішують кожного дня? Ну і тепер, за словами свідків середньостатистичні пенсіонери і навіть не тільки пенсіонери, вони вимушені кожну копійку в магазині. Перевіряти, перш ніж розрахуватися на касі, я вам, до речі, поясню, чому пенсіонерів часто згадують. Річ в тім, що формуючи бюджет, як бюджет цього року, так і наступного, Путін традиційно всі гроші кидає на війну і на СВОшників, а от соціально незахищені бюджетники, так звані, їм не перераховують все те, що їм. Платить держава, тобто рубль девальвується, курс змінюється, все в країні дорожче, а вони отримають старі виплати. Ну і відповідно за новими тарифами, цінами цих ці грошей їм недостатньо. Тож тепер дедалі частіше можна в різноманітних місцях побачити, як росіяни просто відмовляються скоріше від їжі. Пам'ятаєте, як свого часу Путін говорив, що росіяни не будуть обирати між. Танками та хлебом с маслом. Так вот, обратованы не будут. Путин, за ней уже все обрав. Ну вот, реально у нас люди на грани нищеты. Ну вот, это правда так. Я вот сейчас в магазине был, стою на на кассе в очередь. Женщина передо мной стоит, ну, уже в возрасте, там, я не знаю, 50 плюс с чем-то, покупает там, ну, творог, сметану, уже на кассе пробивает. И смотрит, ой, я, говорю думала по акции, тогда брать не буду, мне денег не хватает и так далее, тому подобное. Ей творог убрали из чека, а оказывается, она еще просила, или ее не услышали, сметану, чтобы ей тоже из чека убрали. Ну, короче, просто вот элементарно, даже у людей не хватает денег, чтобы, ну, купить себе сметану, творог и все, вот, как бы, ну, вообще это на грани бедности, на грани бедности люди находятся. О чем тут говорить вообще, я не знаю, каких может, о, как, о каких можно говорить в путешествиях за границу, если людям, ну, элементарно еды, пожрать творог они не могут себе позволить. Какая за граница может быть? И я что, знаете, я как пропустила, а когда у в благополучия благополучие страны, или социальная она начала вимірюватися винятково только шлунком или холодильником. Ну вот для россиянцы завжди Украина важный критерий, та и для Беларуси выявляется тоже. Привет, ребят! Я вам сегодня хочу показать классную диковину для Европы, то чего в Европе по факту нету, но есть в Беларуси. Тут одна із місцевих суч з усього вирішила відстояти та гідність, репутацію і Григорича і Білорусі, розповідаючи про те, що немає такого поняття в Білорусі як. маленькие населенные пункты, или деревушки, которые вымирают без магазине. Итак, Беларусь. Деревушки, которые вымирают, или поселки, в которых закрылись магазины по каким-то причинам, да? Мне рассказывают, что там люди умирают с голоду, потому что продуктов купить негде. Так вот, вам факт, доказательство. Есть вот такая автолавка. Она едет на несколько поселков и э, снабжает людей продуктами. Внутри Продукти хорошого качества, хорошої срок годності, наценки нету тут такої прям драконовської, як було би, бы, якщо бы б это було би бы в Латвії. Ну, тобто, ви розумієте, авто, яке на декілька селищ розвозить їжу, і раз на декілька днів її можна купити. Саме тому вона й каже, що Білорусь на голову, а то й на дві вища за сусідню, наприклад, Литву чи Латвію. Але зрештою. Я так собі подумала, чи можна собі уявити, що в країнах Балтії тобі хтось кийоку в дупу заганяє десь у міліцейському відділку, навряд. А чи будуть тебе бити до крові, викрадати, чи кинуть тебе просто так заграти? Ні. Там, перш за все, будуть відстоювати права та свободи. А уж ті ріки потім задоволення шлунку. Але хто на що гараздне, чи що на що робить акценти? Які речі справді важливі? От белоруска і показала холодильники есть, свежее мясо есть, курица есть, рыба есть, морозильники есть, молочка есть, консервированные всякие продукты и свежие продукты. Ну, короче, все то, что обычный человек ходит в магазин на один-два дня, пожалуйста, это можно купить. Эта автолавка в деревнях курсирует примерно три раза в неделю. Ну, где-то бывает два раза в неделю, но это вот три раза в неделю. Зная место, зная время, Пожалуйста, приходи. Расплачиваться как картой, так и деньгами можно. Просто для сравнения, Барбора не везде у нас в Латвии курсирует, не везде развозит э, товары. Это первое. Второе, на заказ товаров, неважно какая сумма, но за доставку 25 евро теперь берет Барбора. И вот теперь подумайте, насколько ж плохо живет Беларусь и умирает с голоду, раз у них вот такой вот еврооптов, лавка ездит по деревням. До речі, якщо ви думаєте, що всі інфіковані проживають тільки в Російській Федерації, то я спішу вас розчарувати чи здивувати так, вже сталося, що російські віруси вони притаманно передаються і повітряно-крапельним шляхом іншим людям або вони можуть просто проживати в інших країнах. Як, наприклад, тіктокерша із Латвії, яка впевнена, яка знає, яка майже особисто бачила, що на українцях дійсно. Проводили випробування біологічного озброєння. Американці все-все-все розробили в надсекретних лабораторіях. Мовляв, каже, ця тіктокерша чи як це медична експертиня, чи хто вона взагалі має тоді бути? Одним словом, вона каже: ви що думаєте, що хтось шукав якісь ліки від раку? Та звісно, ні. Просто поставили біолабораторії. в наибеднейшей и наибольшей коррумпованной стране света. Ну вот вы будете смеяться, а на украинцах действительно испытывали разные биологические оружия и всякую дрянь, которую в этих секретных биолабораториях американцы там, значит, разрабатывали. И что вы хотите сказать? Это они там разрабатывали, значит, лекарства от, от рака, там или еще чего-нибудь, еще чего-нибудь. Ага, да, конечно. Американцы такие дураки, значит, поставили биолаборатории в в самой блин бедной, самой коррумпированной стране Европы. Еще и рядом с Россией, да? Даже если это какое-то биологическое оружие для того, чтобы защититься, допустим, от России, то почему поставили их эти биолаборатории прямо на границе с Россией? Росія може отак дотягнутися до них. Тут, бідка, я, звісно, поспорила насчет самої бідні таке. Але зрештою, я то думала, що із повномасштабною війною, із з тими міфами, бріднями, які народилися нові біолабораторії, наче самі собою віджили свій вік. Але ж ні. Знаходяться маргінали і в інших країнах, яким так подобається ця тема. Они это сделали в Украине, понимаете? А все для чего? Во-первых, естественно, они хотели, чтобы это биологическое оружие потом можно было быстренько распространить на Россию. Ну, например, там уничтожить славянский народ и так далее. Это раз. Второе очень удобно испытывать на этих же славянах вот прямо здесь братья украинцы конечно можно там просто вот воду в воздух там распространять всякое говно которое отключает все мыслительные процессы и так далее мне я вам клянусь у меня родственники да с границы в, в, в Европе там где куча сейчас украинцев мне сестра говорит Оля у меня такое ощущение что их вот опоили чем-то вот а у них просто вот ну не работает здесь ничего в голове не работает а еще один момент что из этих биолабораторий за много-много лет, сколько они там существуют, не было опубликовано ни одного научного исследования ни в одном научном журнале мировом. Вы понимаете? Если бы это, знаете, как обычно, если производятся какие-то научные исследования, то потом публикуются какие-то вот вот эти вот научные исследования. Они потом где-то публикуются и тогда говорят, вот мы нашли это, мы нашли то, мы нашли такое лекарство, там еще что-то, мы там не знаю, мутировали то-то-то-то-то, еще чем-то такое. Но нет, все потому что это действительно самые настоящие секретные биолаборатории, которые... Используется для уничтожения населения и там, не знаю, чтобы сделать население тупым, там послушным и так далее. Все, что угодно могли американцы там делать, потому что им плевать, они делают это не на своей земле. На своей земле они, кстати, тоже это делали, чтобы вы понимали. Все это уже давно раскрылось, когда распыляли и в воздухе, и где только и в воду добавляли всякое говно там же в Америке. Понимаете, если им на своих людей наплевать, на вас так вообще тем более, господи, на этих украинцев. Это же тоже для них тоже Саша. что Украина, что русские, это одно и то же для них, им все равно. Лишь бы побольше нас таких уничтожить, вот это их задача, понимаете. Поэтому вы не удивляйтесь, что у них мыслительные процессы отключены, это действительно так. На них испробовали там неизвестно какую гадость и сколько лет это все производилось, и понимаете. И на этом, друзья, у все. А вы известны, что под нашего выпуска Не забувайте підтримувати нас своїм лайком. Пам'ятайте, що кожен поставлений палець вгору допомагає нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте почути і побачене. і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску. І переходьте за посиланням на наш збір для роти вогневої, для роти вогневої підтримки другого батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Кожен ваш долар, кожен ваш євро, кожен ваш донат. Надзвичайно важливий це допомагає нам рятувати життя наших військових. Тож, друзі, давайте донатити разом. Ну і звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.